Виїхали підрозділом повністю весь батальйон. Виїхав з 27 по 28 здійснили переїзд на 239 навчальний, ну, полігон Новомосковський на бойове злагодження. Підрозділи були в різних пунктах, в різних населених пунктах. Виконували. Завдання, то не було змоги, так щоб дійсно злагодити. Бійці тут кажуть, що злагодження це добре, але захищати свою сім'ю тобто, ми повинні бути там. Тобто, в них таке прохання, щоб як в найкоротший термін, щоб це все відбувалося. Ми знаходились в місті щастя, наш батальйон. Дуже швидко, Нас дуже швидко вивели. На полигоне, конечно, условия кошмарные. Ну, как кошмарные? Армейские условия, конечно, но, например, вот эта палатка медицинского пункта батальона. Здесь другого помещения у нас нет, здесь очень жарко. Температура тут, я не могу точно сказать какая, но очень большая. Мыться можно, для того, чтобы не было тепловых ударов, люди вынуждены находить, обмываться раза четыре в день. Но, к сожалению, вода там не просто холодная, а очень холодная, такая, ключевая. Я с зовут меня Петро. Я уже с мая 2014 года в батальоне «Айдар». У меня дома нету, жить мне тоже негде. И таких, как я, больше 100 человек в Айдаре. Местные протестовали, и они причем сейчас тоже звонят и спрашивают, когда мы вернемся в город счастья. Я считаю, что нас достойно заменили. 128-я бригада на наших позициях, 93-я, которая... 92-я, которая с того года находится в городе счастья, 80-я, аэромобильная бригада тоже там находится. То есть достойная нам замена. Хлопцы все и воевали. То есть я как бы тоже хочу туда вернуться, потому что я житель этой области. И как, как не мне освобождать эту территорию. Вы Никто не хотел ехать, и люди не хотели, чтобы мы Люди местные? Да, Местные, они знают, что их там ждет. Та позиції, де ми стояли, фасад, її вже зараз на даний момент немає. У нас є фотографії, що від неї залишилось, там нічого немає. Руїни і все. А вас як вивели там обстріл? Нас вивели і почалися обстріли. ніхто звідти взагалі не хотів вийти. Ну, я маю на увазі айдар. Не хотів звідти виходити. Довго сперечався щодо цього, але... А так вони всі розсудить. Нам що? зробили пропозицію, від якої ми не могли відмовити. Ну, ну, лінію фронту знаємо. Знаємо тилові позиції, як відходить, куди відходить, де що постачати, як добиратися. Знаємо. Ні, фронт знає, ну, і, ну, кажу, фронти, і знаємо багато позицій вже за Луганськом, тобто за лінією фронту, як люди, Їх, їхніх позицій, які дороги, які населені пункти, як, куда що. так, да, тому що там же вже побили. То... Если нас Нет. сейчас кинуть куда-нибудь под Мариуполь, або там в Пески, мы, там ничего, не, мы ничего не знаем. А мы будем котя, допустим, как слепые бегать. Погані умови. Никто умовы. не хотел ехать. Не знаю, я того мнения, что это обычные солдатские умовы. А какие ты хотел? Что тебе пять звезд, что ли? Какие пять звезд? Я ну, хотел хотя бы бассейн и джекусь. Ну, обычные солдатские умовы. Ты солдат, ты должен терпеться тяготы решения. Я так. Ну как, тяжело, но что, справляемся принимал участие в дебатах с нашим начальником штаба Муженко Виктор Николаевич. Конкретику я послышал, потому что мы как бы составляем сейчас все наши проблемы. Это жилья, это зарплаты, это штатное расписание, это обучение, это изменение этих условий. Вот. Мы едем на следующую субботу к нему, и это все мы еще раз добиваем до конца. Посмотрим, будет что через неделю выводить, конечно, надо было, надо, надо было людям дать отдохнуть, надо людям было вот пере... войны это очень много, вот войны, находясь там, поверьте мне, человека ломается психика по любому, человек живет уже с другой жизнью, он оторван от той жизни, которая сегодня происходит здесь у нас, скажем, в тылу, поэтому вывести человека, вывести людей, дать им нормальные условия, провить им внимание, это обязанность благосударства.